Всем привет! Вот попросили сделать обзор вот этой печки. Вот сейчас она у меня горячая, как говорится, топится. Вот такая вот плита чугунная сверху. Очень, особенно в этой части, моментально все готовится. Сейчас вот убрала, вот здесь у меня пюре сделала. Уже вот совсем-совсем на край. И вот там чайник вскипевший. Вот такая она. В общем, вот эта плита нагревается. Сюда закладываются дрова. Сейчас там она горит. Ну вот и отсюда вот буквально 3-4 полена. И видите, вот туда уходит в бок. В бок уходит дым. Вот получается дым сюда уходит. И вот там открытый дымоход уходит. Так. Здесь вот эту ручку крутишь, когда сажу, чтобы вниз упала. Но сейчас я не буду, потому что сейчас печка горит. А здесь вот этот вот поддув. Ой, ну вот куда сажа спадает. Короче, нам хватает дня на 3-4. 3-4 дня раз мы выбрасываем. Вот. Сейчас здесь вот духовка. На ней, видите, чуть больше 100 градусов. Там у меня котлеты на листе жарятся. Вы знаете, мне надо поменьше. Сначала, в общем, если муж топит, то она вообще до 200 была. Я говорю, слабее огонь сделай. Вот он сделал слабее. Я обычно, ну вот сейчас это много. Вот когда меньше 100, я вот так котлеты ставлю и могу час-два держать, да. Они получаются такие, знаете. Ну, вообще вот в этой духовке получается намного вкуснее котлеты. И вот внизу, как бы вот это отделение, там вот, ну я не знаю для чего. Можно что-то хранить, но туда немножко сажа попадает. Особенно здесь нет, а вот в это отделение чуть-чуть попадает. Ну, можно что-нибудь хранить. Может быть, те же дрова. Не знаю. Но мы дрова заносим. Вот такая печка. Она рассчитана, печка, знаете, вот мы с утра встаем. Вот сегодня утром встали, у нас дома где-то 13-14 градусов. Мы быстренько сразу ее затапливаем, печку. И моментально вот тепло. Буквально минутки 3-5 уже как загорелось. Вот это вот большая теплоотдача, она же металлическая, это чугунная плита. Вот моментально становится тепло. Ну, не по всему, конечно, дому. Вот такая вот печка. Ну, и в течение дня вот так вот подкидываем дровишки. Ну, вот максимум, вот, ну, вот такая вот, ну, максимум 1,5 хватает на весь день. Очень мало уходит дров, потому что объем для куда складываем дрова, он же маленький. И вот несколько дровишек туда положил, и можно целый день держать ее. Но в спальне так сильно не падает температура, потому что там стена нагревается с той стороны от дымохода, и в спальне тепло. Здесь вот потому что у нас как бы холл, и как бы вот там вот веранда, и в веранде сразу 2 двери, 2 выхода. На 2 лоджии, туда выход и туда. И за счет... А там вообще веранда, а там как бы холодная... Ну, холодный как бы склад. Мой такой. Я здесь все складываю. Вот у нас просто такое подсобное помещение. Вот, поэтому вот этой печки нам вполне хватает, когда вот такая температура в пределах 15. Но вот в месяц, в неделю раз, или когда температура, если сильно поднимется, ой, ну, опустится, градусов 20, мы топим вот этот камин.
этот камин, вот этот вот такая печка, которая действительно держит тепло. Вот ее в неделю раз затопим, она как бы держит тепло, 2-3 дня она держит тепло, и в целом вот так вот дом нагреет сильно, и поэтому ее редко. Вот. Там у нас, видите, летающий этот еще на пульте управления вертолет. В общем, вот такая она. Вот здесь вот мы топим ее, видите, вот еще. Я ее не чищу. Если мы ее топим, я ее не чищу, потому что она тепло может несколько дней держать. Ну, я обычно чищу, если начинаю мыть полы, я перед этим прочищаю и вытаскиваю это все. Или вот, ну, бывает такое, что вот уже начинаем топить, и я прочищаю. Но она, вот эта сажа дня 2, это какой 2-3, может и на 4-й, на 5-й день быть теплая. Вот. Туда я не знаю, что там вам показывают. Туда уходит это тепло. И вот видите, оно, вот это его дымоход. Вверх, короче, получается этого камина теплый. Там вот, где вот этот вертолет, и куда вот краску он отмораживает. Вот получается один дымоход, но он разделенный. Вот по-разному стена нагревается. Если в этот если это топим, одна часть стены нагревается в спальне. Если вот эту печку, другая часть стены. Вот. Вот такая вот. И здесь вот уже сюда зола падает. Это вот. Вот. Может быть, из-за того, что нету такой части, где большая теплодача была, саму вот эту вот, поэтому она так долго держит. Вот стена в спальне, первый день топим, она нагревается, на второй день уже не топим, на второй день там стена горячая еще, горячая. И на третий день она хорошо теплая, на 4-й еще теплая. Вот. Очень такая, знаете, и дров уходит. Ну, там у нас есть побольше, такая штучка побольше. Это вот средняя. Есть маленькая, средняя еще побольше. Вот которая побольше 2 за глаза. Или вот одну большую и одну вот эту связку дров заносим, и хватает вот этот камень, да, до такой температуры разогреть, чтобы он потом 2-3 дня был горячий. Но вот когда этот камин мы затапливаем, тогда вот стабильно тепло держится, как бы вот сразу ощущается. Но нам хватает и вот этой печки, потому что сейчас 12 градусов не сильно холодно. Вот, может быть, через пару дней затопим. Вот сейчас со стороны спальни вот я хочу показать. Вот здесь вот у нас вот эта стена, она специально из чего-то сделана. Вот я трогаю, вот эта часть у нас, вот здесь тепло. Здесь тепло. Вот вот здесь вот самое, вот здесь аж горяченько. Вот здесь вот где это. А когда камин топим прямо вот здесь. Ну, сейчас оно холодное, потому что уже дня 4-5 не топили. Вот здесь у нас в основном тепло. А от печки здесь. В общем, вот обзор этих печек. Очень такие. Ну, вот потом та, наверное, не рассчитана на готовку. Такая вот она, как там оно это сделано. И, ну, я так думаю, система отсюда, когда ее топишь, шлак вот туда падает, да, и вот он там сохраняется, и, наверное, держит тепло, поэтому так долго прогревается стена. Это вообще уникальный камин. Вот. Ну, а эта печечка такая, вот, знаете, топить вот так вот днем. Потом надо, ну, ночью у нас, за счет того, что в спальню постоянно дверь закрыта, ночью у нас там тоже тепло.
Вот это вот нам, честно говоря, вот если градусов до 15, да, нам вот этой печки хватает. Даже когда больше 20 можно то не топить, потому что в спальне тепло, потом сюда выбегаешь, быстро затапливаешь, и тепло становится буквально минут через 5-10. Но муж почему-то все равно в неделю раз вот этот камин затапливает. Видите, вот у нее такая температура, ну ее когда затопишь, да, прямо жар из этой двери идет, из самой топки. Я вот каждое лето подкрашиваю вокруг, и вот прямо из-за высокой температуры выгорает краска все равно. Хоть и я противотермическую краску покупаю, но она все равно выгорает. Ну, вот это вот прямо класс. Это вот для тепла, а это для мгновенного, как говорится, тепла и для готовки. Вот такой обзор я по своим печкам сделала.